косарі на лугу розмахалися острими косами. Что им Божий цветок, им бы кончить работу свою. И я на милость Твою уповаю, Спаситель мой Господи. На милость, лишь только на милость Твою. Только вера в Тебя, вот моя неизменная спутница. Вера в то, что Ты всем управляешь своей рукой. И я знаю, Господь, что всегда за меня Ты заступишься, и спасительным камнем Ты станешь пред острой косой. А иначе зачем Ты поил меня дивными росами? Для чего показал мне любовь и свою теплоту? Для чего Ты наполнил меня чудо-песнями, Господи? Неужели для того, чтобы бросить под ноги скоту? Косари на лугу отмахались острыми косами. Завершён сенокос, ну а я невредимый стою. И как прежние дни, упиваясь небесными росами, прославляю Тебя, мой Спаситель, за милость Твою.